Как серьезные психотравмы выглядят со стороны? Как правило, это очень вежливые люди, улыбчивые, которые легко идут на контакт. Однако у них очень резкая смена настроения. Хорошее настроение вдруг сменяется вспышками гнева или впаданием в некое уныние, либо неадекватное поведение. Эти люди часто нарушают чужие границы, либо наоборот излишне дистанцируются от окружающих. Им свойственно детское поведение, обида, дистанцирование, страх, игнорирование, либо отрешенность. В стрессовой же ситуации эти люди наоборот могут показать себя очень хорошо, потому что в такой ситуации они успокаиваются и даже расслабляются. В этой ситуации они могут вести себя трезво. Поэтому таким людям очень сложно строить близкие отношения, мало кто их выдерживает. И с накоплением вот этих психотравм, как правило, эти люди остаются одинокими.